Свой фильм прислал Геннадий Чайковский. Он проживает в городе Одессе. Этот мастер занимался евроремонтами и сейчас, имея большой багаж работы с евроматериалами оформительными, он перешел на арт-бетон. И вот он показывает результат своей работы. То есть он взял делать один объект, это реальный объект оформления усадьбы. Ну, в любой усадьбе должен быть забор. Ну вот смотрите, вот такой интересный забор. Он простой, столбы и профнастил. То есть это эконом-класс, но вот уже беседка, это уже авторская работа. Она оригинальная, коммерческая. И смотрите, имеет элементы декоративный камень, еще имеет элементы гриб, который играет роль не только гриба, а еще и закрывает трубу там от попадания дождей. Ну вот смотрите, очень интересный заборчик, простой, оригинальный, вкусный и подходит под любой дизайн. То есть декоративный камень. Смотрите, какое красивейшее место. Это, а вот беседка тоже. Это классика, как бы сказать, бревна, на которых стоит крыша. И смотрите, ну, бревна только сделаны не рубленые, а как бы живые, сказочные деревья с корнями, устойчивые. И смотрите, очень грамотно вываренные конструкции и грамотно решена сама беседка. Она выварена с профиля и оформлена под бревна. Ну вот гляньте, рядом идет мостик, который там уже там 10 тысяч или сколько просмотров там за неделю. Но люди с удовольствием смотрят, каждому надо мостик. Ну гляньте, как вот именно решена сама беседка. Ну крыша гляньте, то есть это она не деревянная, выварена с профнастила и как бы на ней ну ничего лишнего. И вход в беседку идет через вот такой мостик. Бревна закованы в ковочку, ну это такой хитрый такой стиль, назовем там гоблинский, там ковка фэнтезийная. Ну и смотрите, как круто. Ну, Одесса это юг Украины, и здесь обязательно надо фонтанчик. Шикарнейшая скала, и вот идет, капает водичка, видать гидроизоляция, все порешено, ну, разрешено, сделано. И в любой беседке должен быть барбекю, камин. Ну вот мастер решил эту проблему, и уже даже каминчик подкрашенный. То есть все есть. И мостик, скала, перила, то есть ну как бы в 3D сделано. И вот беседочка примыкает почти рядом с домом, это удобно. Ну, еще не видим мы столиков, но я думаю, со временем увидим. То есть вот так идет оформление этой беседки. И то есть это коммерческий проект, потому что в любом доме надо быть беседку, это зона отдыха. Смотрите, там умывальничек, и за этим камином находится шикарный такой сундук, я помню. Ну, можно найти этот фильм, как это делалось работа. А теперь идет вот такой обзорный фильм, и этот обзорный фильм как сделана работа. Ну, суть в том, что еще будет покраска. Ну и в конце фильма будет рассказано о том, какой краской будет краситься этот объект. Вот гляньте, у этого мастера есть еще свой канал. Кто захочет, может прийти, посмотреть. У него много работ. Смотрите, даже смотреть, какое решение. Крестики-нолики. Вообще шикарное решение. Надо где-то у себя применить. Как я говорил, вот есть сундук, есть дверь, где лежит, живет гномик. Ну и кто хочет, может зайти на канал, посмотреть, что делает Чайковский. То есть он не только играет там музыку, но еще и работает с арт-бетоном. Приветствую подписчиков и гостей своего канала. Многие в комментариях задают вопрос, чем я крашу изделия из арт-бетона. Вот пришла посылка, сейчас мы ее будем открывать и посмотрим, что это за краска. Сейчас я говорю. Основные компоненты есть у меня, ну, объем там коричневый, там 3-4 литра есть. А вот это я добрал, чтобы было дополнительно. Вот в таких баночках она приходит. Сейчас я вам ее даже открою. Вот. Это олива. Смотрите.
густая какая она. Есть вот еще какая-то, не знаю, что это, сейчас посмотрим. Мурена. Она запечатанная, вся идет. Это Мурена номер 2, серая. Краска густая, хорошая. Вот такой краской я крашу арт-бетон. Вот какие-то наклеечки тут мне еще прислали. Посмотрите, знаете этого дядьку? Да, Володя Колесников. А вот его дочь. Ссылочка на ее канал будет в описании. Там более подробно будет рассказано, где эта краска, кто ее делает, сколько она стоит, как они ее доставляют. Ну вот мне почтой пришла вся целая, все аккуратно упаковано. Сейчас покажу еще вот такие вот нюансы есть. Можно заказывать малые объемы. То есть мне не надо, к примеру, много вот яркой такой вот краски. Это пигмент. Идет пигмент, он насыщенный, не буду открывать его, насыщенный, яркий такой, там просто надо пару камушков будет подкрасить яркой краской. Вот такие вот есть краски, это на заклепочке я ее буду использовать, где буду ковку красить, буду заклепки выделять вот этими цветами. Это тоже пигмент какой-то идет, даже не знаю что. Это кривовый тоже. Акмира. Магазин или фирма. Ну, вот такие краски. Вот еще одну можем открыть, посмотреть, что это за краска, что за цвет. Вот такой вот. Смотрите, какая она густая, она как сметана, эта краска. То есть туда водичку и добавляете, водичку разбавляете, и отлично получается. Потому что такую краску даже не выдувает компрессор. Очень сложно. В общем, по краске вот такой небольшой ролик. Вот такими красками я крашу. Ссылку на канал Лены я оставлю в описании. Вы посмотрите там, как более подробно за эту краску. Ну, а как я буду красить, вы уже увидите в следующем ролике. Всех благ, всех благ. Ну, от мастерской Колесников я хочу кинуть эскизы мостиков. Ну, я порылся в своем каталоге или там у меня есть папочка. И вот смотрите, какие интересные эскизы от разных художников. Это такой Курок делает вообще нереальные эскизы. Он даже резинкой не пользуется, просто гений. Ну, это вот мой эскизик, такой беседочка, гротик. Ну, это старые эскизы, вот наработки башенки, водоемчики. Все это можно делать. Это тушинский эскиз. Ну, классика там, смотрите, кувшинчик, горшочек под Грецию. А этот оригинальный такой вот мостик с молодильным яблочком. Мы его где-то в Киеве делал. Есть, ну, там еще лягушка сидит, есть эта готовая работа. А это вот тушинский эскиз. Смотрите, какой кувшин греческий, даже нереальный, фэнтезийный. Ну, то есть экстра классная работа. Ну, вот видите, вот такой мостик мы делали там в Киеве на одной усадьбе. Ну, при желании можно найти эту работу. А это вот, смотрите, входная группа. Ну, для морской там темы она подойдет. А такие коники, перила в беседку. Там, а это вот, смотрите, такой вот мостик, ну, на тросах. То есть вот входная группа, это где-то был такой заказ, делали эскизы, но работу не сделали. Вот и охрана, а это и кузня, и бревна. То есть, ну, кинул, просто попал под руки этот эскиз. А это вообще вот нереально целая разработка. Гляньте, беседки, водоемы, фонтан, альпийские горки. Это царский эскиз, может вам кому понравится и что-то найдете полезное.